Пошли. Фу. Подтянул меня опять заросли псина. Не лети. Пошли. Пошли, пошли, пошли. Это мой песик. Зовут Бим. Птички. Пошли. Пошли, пошли. Да сейчас мы уйдем, блядь. Мама не должна. У меня есть хитрость. Мама не догадается. Куда? Пошли, блядь. Там заросло. Пошли давай. Пошли сюда. Прогуляемся сюда. Чупа и нет. Зато пройдемся.
ласточки гнездятся. Пошли давай, блядь. Господи, блядь. Пошли, пошли. Прогуляемся. Пошли уже, блядь. Пошли, давай. Прогуляемся. Чё бы и нет, блядь. О, подсолнухи. Шо, Бим, попало что-то? А тут видно пол змеевого. Подсолнухи. Пошли до подсолнухов. Пошли. Пошли, пошли. Пошли уже давай. О, подсолнухи. Красотища.